Почему рыбу-луну не берут в бассейн? Потому что она занимает все дорожки. И весит как корова. Научный факт – это самая тяжелая костная рыба, до 2,3 тонн. Но у нее нет хвоста, только ложный хвост клавус, и рот, как у попугая, не закрывается. А еще она откладывает 300 миллионов икринок за раз, больше, чем любое позвоночное на Земле. Странная, да? Миловидная? Абсолютно. Рыба-луна – гений неудачной эволюции. С добрыми глазами.